Друзья, ну вот мы полностью приготовили, подготовку сделали. Фальшкамины, видите, вывели. Получается, что мы здесь? Гипсокартон. Закладную сделали с фанеры внутри. Там здесь будет телевизор висеть. Приклеили, видите, уголок бумажный, усиленный, с металлической вставкой. Потом что, по швам тоже приклеили перфлинту, чтобы швы не разорвалось. Здесь тоже все приклеили. Здесь, получается, по уголку я все вытянул. Вот смотрите. Видите, 90. Здесь. Здесь тоже все 90. Сегодня, если получится, сегодня еще подмажу, замажу и начну клеить стеклохоз, тоже обклею. Потом далее там тоже вам покажу, как это все будет потом подклеиваться, стойки будут клеиться специальные. Так что такие вот дела.